В общем, будем у всех спрашивать. У слизня. Вот он. Слизень, слизень. Ты знаешь, где Вадя? Немножко поверни. Бочку, может, там Вадя все-таки. Ну ладно, я сам. Его там нет. Только что был. Только что был. Так, где солнце-то? У солнца можно спросить, у месяца. Так, про месяц помню. Месяц, месяц, ты могуч, ты гоняешь стаи туч. Где же Вадя, расскажи. Вадю, месяц покажи. Ну, давай посмотрим.